Приветствую зрителей моего канала, подписчиков. Ну что, сейчас только забрал клей с Озона Техокол МН150 500 миллиграмм. Завтра лента придет для усиления. Хочу лодку проклеить по реданам. А то скальника много. Скоро, друзья, китовая надо, на рыбалочку будет ехать. Китовая, потом сик пойдет осенью на резинку. Ну, все будет. Смотрите, подписывайтесь, ставьте лайки. С вами рыбак Валерий. Всем привет.